Жило-было тело само по себе. Многого хотела, я скажу тебе. Виллу за границей, у банки круглый счет. Домик под столицей, барин где живет. И хотела тело множество машин. И хотела тело много разных вин. Очень много кушать и очень много спать. И никого не слушать и всем повелевать. На заморском пляже нежиться лежать. От охраны стражи будут все дрожать. Что захочет тело, купит все кругом. Тело захотело, принесут бегом. Разум в этом теле был купи-продай, но на самом деле это все не рай, потому что тело место для души, жить душа хотела, но была в глуши. Как она устала в этом теле жить, как она мечтала что-нибудь творить. Сколько много силы, света и тепла в небе негде было, но не отдала. Тело ж дур ковало, тело все гребло, тело всего мало, по себе назло. Но душа сказала, и я пошла домой, от тебя устала, дурачок, будь самим собой. Но одним лишь телом жить нельзя никак. Ах, какой я глупый, ах, какой чудак! Вскрикнул новый русский, шлепнувшись на пляж. Жизнь моя кошмары, жизнь моя кураж. Ой, простите, люди, что украл Адам. Больше красть не буду, осознал все сам. Благодарен Богу и своей судьбе, что увидел все же свет своей душе. Не хочу на небо, я же молодой. Жить хочу в поместье в согласии с тобой. Буду строить бани и садить сады. Ты поверь мне, Маня, в сердце только ты. Для тебя, родная, сад зрачу живой. Была жизнь шальная, а теперь весь твой. Лишь семье родимой на земле родной стану жить с любимой и своей семьей. И прошло немного времени с тех пор. Сад взрастил прекрасный бывший зэк и вор. Смог в душе вернуться и к земле родной, людям улыбнуться, стать самим собой.